Не, я, я не вижу уже там что-то стояло. Кто здесь? Мы сейчас вообще на ней еле-еле ползаем, можно сказать. Это вообще, это... Просто есть видос там, где мы по гулянке гоняли. И там, по-моему, на видосе ее особо не видно, потому что она улетает. Сейчас надо тут свет включить. Вопрос только в том, почему в туалете свет? Ну вот такое? Сколько это сюда стоит? Ну оно вообще в оригинале стоит новое две с половиной, но я его бэушное взял за пол цены. Я просто бы реально так подумал, думаю. Сколько 250? ступицы? Ну, вот смотри, руль, а вот это вот вперед, вот вперед, а обратно назад. Только по чуть-чуть вперед-назад по чуть-чуть используй. А! И когда ты нажал назад, ты можешь нажать вперед, типа да. Ай, Ай по пальцам же, Маш!

На, свою машинку. Не, ну просто привыкнуть надо к управлению. Я тоже первое время первое время вообще жестко тупил с ней. Капец, она листья гребет, Все просто. Мы с Андрюхой тестили ее в парке. И она по листьям, я по листьям ее, наверное, километров 40 разгонял. Именно чисто по листьям. Она вот так выгребает и вот так... Только чисто клубок листьев видно. Машинку видно саму.